Вот когда потолки высоченные, тут порядка 4 метров высшей точки, смотрится, конечно, потрясающе. Из фруктовых деревьев здесь есть орех, вишня, черешня, яблоня, ну, много-много винограда. Винная у нас с камином. Хороший дубовый кухонный гарнитур. Друзья, добрый день! Рада вас приветствовать на нашем канале. Спасибо, что зашли, что смотрите. Если еще не подписаны, подпишитесь, пожалуйста. У нас много интересных домов, и каждый день для вас выходят новые видеообзоры объекта в радиусе 70 километров от центра города Краснодара. Сегодня мы с вами находимся в Абинске и будем смотреть отличный дом, прям очень добротный, кирпичный, 200 квадратных метров, с хорошей планировкой, с огромнейшим цоколем. Стоимость объекта с ремонтом на земельном участке в 6 соток будет составлять 9 миллионов. Вот цена и качество здесь на самом деле достойные. Давайте начинать. Как обычно, начнем с вами с инфраструктуры, из подъездных путей. Хорошая грунтовая дорога, широкие придомовые территории. Обратите внимание, до выезда на асфальт здесь порядка 600 метров. И вот эти 600 метров это как раз-таки школа. Ориентируемся здесь с вами на 3-ю школу. Хороший зеленый район. Рядом в шаговой доступности детский сад и школа, поликлиника. Мы с вами что-то сегодня катаемся прямо целый день в радиусе центра города Абинска. Ну, как центр? Ну, 5-7 минут. Вот так это на машине, ну, 15 минут пешком. Все здесь в шаговой доступности, и магазины, и поликлиника, и услуги разные, которые нужны. В общем, очень хорошее место и интересный объект. Давайте будем переходить к осмотру самого дома. Придомовые территории мы с вами осмотрели. Также обращу внимание, вот палисадник, как раньше это все называлось. Все это сейчас будет зелено, очень красиво. И мы будем заходить с вами на участок. 6 соток площадь земельного участка. Есть фруктовые насаждения перед домом. Смотрите, прямо своя новогодняя красавица. Если зимой в Краснодаре снега фактически нет, то вот прямо елка своя собственная перед домом вам обеспечена. Украсила игрушками и вот такой свой Новый год. Давайте по ширине фасада посмотрим забор. Забор на фундаменте, кирпичный цоколь, столбы, металл, вот такая обрешетка металлическая по фасаду. Ширина фасада здесь порядка 16 метров. Распашные ворота для заезда под машину, калитка и бетонка для заезда в гараж. Гараж у нас встроенно пристроенный в дом с выходом также из дома. Ну и, собственно говоря, здесь можно также машинку расположить. Навеса здесь нет, но каркас есть для винограда. Поэтому, если захочется сделать навес, то частично виноград удалить, да, и вот вам полноценный навес. Каркас для него уже готов. А мы с вами будем двигаться дальше по участку. Посмотрим наши 6 соток. Из фруктовых деревьев здесь есть орех, вишня, черешня, яблоня, ну, много-много винограда. Участок 6 соток вроде как и нормальный, да, но за счет того, что площадь застройки большая, дом очень приличный, 200 квадратных метров, вот земли, то, что у нас здесь имеется. Ну, как собственники говорят, нам было достаточно. Вот и мы будем искать того, для кого это достаточно. За домом тоже есть такой навес, да, чтобы можно было выйти, отдохнуть, посидеть. Прямо здесь есть надворные постройки. Сейчас тоже все посмотрим. Оглядимся со всех сторон по участку. И будем переходить к надворным постройкам. Назначение земель, друзья, здесь ИЖС. Земля у нас замежевана, стоит на кадастровом учете, с документами все в порядке. Вот этот беленький домик – это летний душ. Также есть уличный туалет, сарай. Сейчас все покажу. Вот в таком формате. Стенки здесь пластик, пол тоже пластик, плиточка лежит на полу. Коммуникации, забегу немножко вперед, у дома все центральные. Газ, свет, вода, канализация, септик. Ну, потом еще раз проговорю по техническим характеристикам. Сейчас идем смотрим по надворным постройкам. Место хорошее здесь. И школа рядом. Ну, такой вот туалет. И школа рядом, и сады рядом. Вообще такой зеленый район считается в Абинске. Так, за уличным туалетом есть еще у нас местечко. Сейчас протиснусь, когда участки небольшие, да, хочется прямо каждый сантиметр исследовать и посмотреть, а что же здесь можно еще. Так,
Тротуарной плиткой уложены основные пешеходные дорожки. Поднято это все повыше основного участка, поэтому здесь будет сухо. А мы с вами смотрим надворные постройки дальше. Так, следующая постройка у нас это сарай. Давайте тоже все посмотрим. Ну вот здесь есть печка. Да, стояк такой вот от печки. Может быть, что-то еще можно придумать в этом помещении, потому что рядом вот следующая дверь это летняя кухня, и, соответственно, все коммуникации подведены. Понятно, что это у нас там было за стояк. Это как раз-таки стояк для газового котла. Смотрите, газовый котел, он вынесен в летнюю кухню, не в доме находится. На отопление у нас работает газовый двухконтурный котел. Вайланд хорошие котлы, немецкие. Их вообще крайне редко сейчас можно увидеть. Но котлы надежные и долго служат. Летняя кухня вот в таком варианте у нас оформлена. Очень тоже все прилично. Ящички хорошие, кухонный гарнитур. Ну, прям так, я думаю, хозяйка будет довольна. Плита здесь же вынесена газовая, четырехкомфорочная. Ну и, конечно, мойка, куда без нее. Плитка лежит на полу в помещении, стены здесь под покраску. Так, с надворными постройками мы с вами закончили. Навес за домом еще раз покажу. На металлическом каркасе крыша накрыта профлистом. Тротуарная плитка. И вот эта дверь, это второй выход из дома на участок. Но мы с вами зайдем, как обычно, с парадного входа. Но перед тем, как идти в дом, давайте пройдем еще раз все вместе по техническим характеристикам объекта. Напомню, что дом у нас 2000 года постройки. Вот прям построен на совесть, скажем так. У дома огромнейший цокольный этаж. Вот как раз сейчас камнем вот эту отделку показываю. Это и есть наш цоколь. Вот это окна как раз цоколя, поэтому буду называть его даже полуцоколь. Сейчас пойдем все смотреть. Значит, дом кирпичный, крыша оцинкованное железо. Тут одно крыльцо, это произведение искусства. Коммуникации у дома все центральные, газ, свет, вода, канализация, септик на 5 кубов. Есть, ну, цоколь, да, это как подвал будем считать. 3 жилые комнаты у нас будут у дома. Перекрытие, да, всегда, что еще интересует, перекрытие межэтажное, а здесь железобетонное. Все в порядке. Ну что, предлагаю подниматься в дом по вот этой шикарнейшей совершенно входной группе. Вот когда потолки высоченные, тут порядка 4 метров высшей точки. Смотрится, конечно, потрясающе. Вот камера это не передать, только глазами. Давайте будем заходить в дом и пойдем по планировке. Заходим с вами в дом. На входе у нас первый коридор. 4 квадратных метра площадь его составляет. Друзья, во всем доме потрясающая высота потолков. Потолки практически 3-метровые. Это везде по дому. Это, конечно, очень-очень круто. На полу здесь плитка, стены, обои. А мы с вами сразу проходим и попадаем в основную часть дома. Ремонт. Ну, не современного формата ремонт, но очень качественно и очень достойно, мне кажется. Вполне зайти жить можно. И ну, если уж на современный лад что-то перестраивать, ну, это уже как момент улучшений. Итак, по планировке у нас на первом этаже гостиная, кухня, санузел. Санузел здесь раздельный, даже двойной, я бы так сказала. Выход в гараж сейчас тоже покажу. И далее будем подниматься на лестницу на 2-й этаж, смотреть там жилые помещения. Давайте со всего по порядку обо всем. Пойдем с прихожей, с коридора. На полу здесь лежит плитка. Стены такие же, как были в первом коридоре, когда мы с вами зашли. Потолок здесь, друзья, под покраску. Но очень высокие потолки, прямо удивительно. Так, заходим в первое помещение. Это гостиная. Ремонт везде сделан хороший. И гостиная у нас с камином. Камин сейчас законсервирован, но в целом выглядит это вот так. Камин действующий, настоящий, с дымоходом. На полу здесь лежит, это не ламинат,
Это не линолеум, друзья, это настоящий паркет. И паркет, хочу вам сказать, прямо в отличнейшем состоянии. Стены здесь также оклеены обоями. В этой комнате потолок натяжной матовый. Радиаторное отопление, везде радиаторы по дому чугунные. Далее с вами перемещаемся в следующее помещение. Это помещение у нас кухня. Кухня здесь порядка 17 квадратных метров. Давайте посмотрим. Хороший дубовый кухонный гарнитур. Мебели в доме много. Не смогу сейчас сказать, что именно остается по частям, но мебель также остается, и уже будем согласовывать в индивидуальном порядке, потому что иногда наобещаешь, а потом раз и что-то в моменте поменялось. И очень неудобно. Поэтому мебель, договор, как говорится, да, договороспособная, скажем так. Так, вот такого плана у нас с вами кухонный гарнитур. Помним, что котел, который работает у нас на отоплении на горячую воду, находится в летней кухне, находится на улице. Далее к осмотру площадь санузла. Давайте заходить. Здесь санузел считается гостевой. По сути, получается в доме два санузла, потому что здесь у нас туалет, и где совмещенный санузел, там тоже ванна и туалет. Так, стены, плиточка, вот такая вот, да, а-ля 2000-е. Но в очень хорошем состоянии, и выглядит все, еще раз повторюсь, очень прилично. Так, а мы с вами посмотрим, где у нас находится основной санузел. Это, так, буду показывать по планировке порожки, но как бы критичного ничего такого не вижу. Ступенечки все небольшие, но вы должны, друзья мои, об этом знать. Так, спустилась я чуть ниже. Вот здесь, пожалуйста, красивый санузел. Все здесь в хорошем состоянии. Давайте посмотрим. Стены облицованы кафелем, потолок набран пластиковыми панелями. На полу лежит плитка. А вот теплого пола, к сожалению, нет, да, поскольку год постройки дома не соответствует вот той моде, которую мы привыкли на теплые полы, когда они вошли уже в привычное русло. По вот этой двери это у нас выход на участок. Итак, разворачиваемся дальше, чтобы было понятно. От выхода во двор я повернулась к нему спиной. У меня с левой стороны вход в санузел. Помните? Прямо будет это выход в гараж. А я хочу повернуть вот сюда направо, да, дверку вот открыла, и мы с вами спустимся. Друзья, здесь место на самом деле, ну, такое. Прямо надо подумать, что вам с ним сделать, потому что цоколь, полуцоколь, да, поскольку он у нас с окошечками светлый, полуцоколь, он большой, он сухой, он отделанный. Монолитные перекрытия у нас и первый этаж, и второй этаж. Здесь площадь, ну, еще порядка 60 квадратных метров. Здесь хотите сауну, здесь хотите баню, здесь хотите с купелью, бильярдную, спортзал. Не знаю, на самом деле такое достойное помещение. Ну, здесь вот такая еще с полками, огромная территория. Все сухо, все чисто. Как бы не вчера явно делался ремонт, красилось все, поэтому уж то-что, а дождей, друзья мои, в этом году было преогромное множество. Поэтому все грехи объектов, они в этой весне у нас вылезли прямо на глаза. И мы очень рады, что те объекты, которые берем в работу и вам показываем, мы с ними не ошибаемся. Так, ну что, с цоколем мы закончили. Предлагаю двигаться дальше. Итого, по первому этажу у нас к осмотру были кухня, гостиная с камином, два санузла, цоколь. Я забыла, тоже интересную штуку показать. Гараж, помните, у нас был гараж, встроенно-пристроенный. Вот он, пожалуйста, 30 квадратных метров площадь гаража. Высокая машина зайдет, хорошая ширина ворот. Металлом вот здесь закрыта яма. Ну, я думаю, что мужчины оценят.
Ну и также антресоли. Прямо из детства помню все вот эти классные антресоли. У папы тоже было их много везде, всегда в гараже, потому что рыбалка, лес, все это нужно куда-то спрятать, и уж точно не в доме. Поэтому много споров по поводу гаражей. Вообще они нужны, не нужны. Современные тенденции таковы, что вот эти встроенно-пристроенные помещения, как гаражи, сейчас никто не строит. Все пользуются навесами. Но согласитесь, да, прям производит впечатление. И много можно чего спрятать. Ну и машина тоже всегда будет здесь в порядке. Теперь точно все. С первым этажом мы с вами закончили. И можем подниматься по деревянной красивой лакированной лестнице на второй этаж. И будем смотреть с вами жилые помещения. 3 жилые комнаты расположились здесь у нас на втором этаже. Давайте посмотрим первую из них. Комнаты не очень большие, но уютные. Порядка 10 квадратных метров площадь данной комнаты. Стены здесь под покраску. На полу лежит ламинат. Потолок здесь также под покраску. Далее двигаемся в следующую жилую комнату. Сейчас все посмотрим. Комнаты все изолированы. Я думаю, вам понравится. И на втором этаже высота потолков тоже очень хорошая. Чуть пониже, чем на первом, но 2,80 есть смело. Смотрим с вами комнату вторую. Площадь ее составляет 9,5 квадратных метров. Комната квадратная по конфигурации. На полу лежит ламинат. Потолок здесь также под покраску, как и в предыдущей комнате. Стеклопакеты установлены и радиаторы. Везде чугунные. Знаете, по поводу чугунных батарей. Многие прямо их фанаты, поскольку вот прямо убеждают, утверждают, что тепло и лучше сберегают, да, вот энергоэффективность у них лучше. Поэтому многие даже их не меняют. Показываем, как есть. Так. Со второй жилой комнатой мы закончили. Идем дальше. Еще одна комната. Данная комната попросторней. Почти 15 квадратных метров площадь ее составляет. Стены здесь у нас тоже оклеены обоями. В одной комнате только у нас стены под покраску. Потолок подвесной здесь под покраску. На полу лежит ламинат. Так, сейчас перевернемся в другую сторону, чтобы вам было понятно, как выглядит у нас комната со всех сторон. Закончили мы с вами, друзья, осмотр этого замечательного дома. На мой взгляд, он на самом деле замечательный. Если вам такой дом понравился и вашей семье подходит, пишите, звоните. Наши контакты всегда внизу к описанию каждому видео. С удовольствием вам его покажем. А вы подпишитесь, пожалуйста, на канал, если еще не подписались. Буду очень благодарна за ваши лайки, комментарии, ну и, конечно, подписки. С вами я, Екатерина Романенко, Центр недвижимости «Компромисс».